Доброго ранку. У нас сьогодні такий спортивний ранок, я думаю, ви до цього вже звикли. І сьогодні гості нашої студії, люди, які займаються спортом дуже давно. І от Сергій Шевченко це ну, легендарна для нашого міста області людина, тому що він чемпіон світу і також в нинішньому році став ще чемпіоном Європи і бронзовим призером чемпіонату Європи у Софії, Вибачай, не Софії, а де в золотих пісках в, да, да. в Болгарії. І також інший гість, це людина, яка підтримує Сергія Володимир Зайченко, він президент обласної Федерації Союзу горілого спорту України. Доброго ранку. Доброго. І Доброго. давайте розпочнемо Сергію все-таки з того, як Як ви прийшли в горіливий спорт і чому саме гирі стали вашим покликанням. Ну, я завжди в таких случаях кажу, як прийшов, повезло. Ну, з іншої сторони, як і говориться. Э... Занимался с 13 лет греблей академической, потом получилось, что переехал в Кировоград. Наверное, встретился с нужными людьми и, и начал заниматься потихоньку гиревым спортом. Это было в 1988 году. Если брать немного с истории, гиревой спорт как отдельный вид существует с 1985 года. Поэтому можно сказать, что практически от истоков. Раньше гиревой спорт, как и говорится, он, тоже проводились и чемпионаты СССР, также и чемпионаты республики, но он был при Федерации тяжелой атлетики. А именно с 1985 года он стал уже как отдельный вид спорта. Скажите, я знаю, что первое такое значительное достижение было самое из силового жонглирования гирями, и это был чемпионат света. Это проводилось в 2010 году в Подмосковье. Да, там стал чемпионом света и одночасно чемпионом Европы. Но до этого тоже, конечно, это не так, что я взял гири, приехал и сразу жонглировать. Я начал в 1993 году а чемпионаты, то есть, как говорится, на чемпионат мира, которые начали проводиться, только попал уже в 2010 году, поехал. Потому что была сформирована уже Международная федерация по жонглированию гири, и когда начали проводить соревнования, тогда уже стали в них участвовать. А вот, до гиревой спорт и силовое жонглирование гирями, ну, это как бы один вид спорта, но все-таки трохи другой, так? Это два разных вида спорта. Почему? Во-первых, здесь нужны и скоростные качества, и физика, и выносливость. И одновременно еще координация, немыслимая координация. Почему? Потому что когда гиря в полете, вот сегодня вы, к примеру, увидите гири 16 килограмм, но самые тяжелые гири, которыми мы жонглируем, это 48 48 килограмм, но это мы уже, когда где-то выступаем на богатырских играх, там установление рекордов, то есть жонглируем разнообразными. А самое, как и говорится, для популяризации нашего вида спорта мы с показателями выступаем с гирями 16 килограмм. А, до речи, Володимир, вот а популяризация вашего вида спорта, быть, сегодня дуже важлива, потому что, ну, багато знают, что такое гиревый спорт, але я не думаю, что он дуже массовый, так? Так, Так, і так воно є. Я скажу, що два роки назад, коли ми познайомилися з Сергієм, як це вийшло, ми завжди у себе на факультеті шукаємо молоді таланти, ті, хто приходять. І підійшов учень Олександр Дроздов і запропонував, що вони виступлять. Наш студент, учень Сергія, ми познайомилися, подивилися, що є прогрес в цьому виді. І я згорів з такою думкою, щоб організувати це для студентів. І нашого університету, і студентського містечка. Тому що студенти після занять теж потрібно, щоб вони чимось займалися. І виникла така ідея в тому році. Ми відкрили в третьому гуртожитку спортивний зал, де зараз студенти з цього студмістечка мають можливість займатися гіровим спортом і загальнофізичною підготовкою. Так що скажу, дякуючи нашим студентам, так ми і познайомилися, а і потім почали співпрацювати. А до речі, мабуть, минулий рік был особливий, потому что, я знаю, вас внесли до книги рекордів Украины. Ну да, было, как и говорится, мы в прошлом году установили, то есть именно как и я, так и мои ученики. Я установил 5 рекордов. Алексей Журба три рекорда. И также Николай Харченко, это те все мои ученики, которые тренируются у нас в секции, также установил один рекорд. Значит, мы жонглируем, как вы сейчас вот сегодня увидите, не только гирями, а также есть программа дисками от штанги. Ну, основной 15 килограмм, ну, и присутствует и 20 килограммовые, так что развиваем. Чем можно жонглировать, тем мы и пытаемся. И скажите, я знаю, еще в самом нынешнем уроке Була поїздка дуже важлива на чемпіонат Європи. От в золотих пісках він проходив. А як складно було організувати? Тому що я знаю, що, на жаль, гривий спорт він і не олімпійський, і не не олімпійський вид спорту. Ну, було складно, тому що це все фінансові затрати, але допомогли певні люди, які небайдужі. Я сказати, є пару людей, які в будущем мы тоже заняться героевым спортом, и чтобы этот герой спорт массово развивать у нас на Кировоградщине. Я скажу, это певные нашого нашего региона. Сергей, ну давайте ну, про в Болгарии. также я вам и хочу сказать, что у нас, как и говорится, там, где мы, у нас э, детячая юнацкая спортивная школа номер один, город спорткомитета, также Куценко э, Александр Григорьевич, это же, как и говорится, у нас финансируется областное управление, помогает, так что... С Божьей помощью мы стараемся, как и говорится, и участвовать, и, как видите, и и давайте про выступ в Болгарии. На чемпионате Европы принимало участие 19 стран. Подготовка у нас шла в течение 7 месяцев и пришли к таким результатам. То есть индивидуально я стал третьим в индивидуальных выступлениях, Алексей Журба стал четвертым, а в двойке мы с Алексеем Журбой заняли первое место. Единственное, что хотелось бы сказать, что мы проиграли, вернее, не в технических моментах, а так как у нас правила немножко отличаются от международных. Там также оценивается костюм. Также оцінюється, у них виходить, що перед тим, как выступить, треба немножко потанцювати, поплясати. Ми учитываємо наші погрешності і справими будемо, як кажуть, на лідируючих позиціях. Зараз ну, ви розумієте, що гирі не даремно тут стоять. І зараз Сергій покаже, що ж таке силове жонглювання. Поки Сергій готується до свого показового виступу, Володимире, я знаю, такі виступи ви постійно проводите в Кировограді. Так, постійно. Такі виступи ми проводимо в університетах, коледжах, дитячих садках і на всіх святкових заходах нашого міста і області. Ну а зараз ви побачите, що таке гірєвий спорт і силове жамлювання. Ну, а теперь побачите, мабуть, свой родный смертельный номер. Тобто, зараз не буду казати, что это будет, но все-таки Ну а зараз, действительно, знаете, наиболее эффектный номер Сергея – это палаючие гири. Вот же, я думаю, это действительно было вражающее, так и захопливающее действие. И Сергею, и Владимиру, где так можно научиться делать? Ну, у нас открыта секция в детско-юношеской спортшколе номер один горспорткомитета. У нас тренируемся мы в двух местах. Это школа номер 34 по адресу Коммунистический 1А. И также, благодаря трудам Владимира І Васильіче в третьому общежиті, КНТУ відкрите по адресу. Зараз університетський 8, третій гуртожиток. Отже, якщо ви бажаєте навчитися так працювати з вірями, як Сергій Шевченко, займатися спортом, і я думаю, що чемпіонські титули тоді будуть не за горами, так? Я думаю, що так. Да. Цього найкращого і побачимось наступного тижня.